стихотворение Эдуарда Зуева «Сука». Нам жизнь все преподносит как науку, без жалости все ставит на места. Я как-то подобрал на свалке суку, убогую дворняжку без хвоста. Совсем щенок, блохастая, в колючках, такую встретишь и не будешь рад. Ну вот что поразило в этой сучке ее наивный добродушный взгляд. Ее глаза большие, как алмазы, доверчиво смотрели на меня. Живые, настоящие, не стразы, в них было столько жизни и огня. Я взял ее для дома, для охраны, и через день объедками кормил. Но вот что удивляло, как ни странно, собачий взгляд всегда довольным был. Я называл собаку просто «сука», порой пинал, когда не в духе был. Ну вот нюанс, ну вот какая штука, пес в юбке все равно меня любил. Однажды ночью сука убежала, как ни крути, случился недогляд. А вскоре под забором нарожала 5 маленьких коричневых щенят. К чему в хозяйстве лишняя обуза? Так поступали дед мой и отец. На всех просторах бывшего союза щенят ненужных ждал один конец. Я взял ведро, налил воды до края и тех щенков в охапку, а потом в пучину вод безжалостно макая, всех утопил, не мешкая гуртом. Вода в ведре недолго болтыхалась, не слышал я щенят последний вздох. Рука моя в воде не разжималась, пока последний из бедняг не сдох. Но тут я оглянулся за спиною безмолвно, словно вкопанная в твердь, и, наблюдая с ужасом за мною, стояла сука страшная, как смерть. Из глаз ее текли потоком слезы, и дикой болью был наполнен взгляд. Звучали в нем безмолвные вопросы: за что, зачем, к чему такой расклад? И тут она белугою завыла и вздрогнула от рыданий белый свет. Так громко сука болью голосила, что песий мир ответил ей в ответ. Такого вопля я не слышал сроду, со всех дворов натужно всей толпой. Собаки, невзирая на породу, сочувствовали суке всей душой. Я содрогнулся, смелость в пятки влезла, а сука, вдруг почувствовав мой страх, презрительно взглянула и исчезла в ближайших можжевеловых кустах. Прошло полгода, вдаль умчалось время, я понемногу стал об сине забывать, да только мной посеянное семя мне днем и ночью не давало спать. И вот однажды, лежа на диване, услышал я почти забытый вой, негромкий, еле слышный звук в тумане, а после лай знакомый и родной. Я вышел на крыльцо и растерялся. Из летней кухни черный дым валил. Вовсю огонь на чердаке плескался и постепенно набирался сил. А в летней кухне в кучу сбились дети, один другого меньше. Вот беда! Они, попавшие в огненные сети, уже решили, что их смерть судьба. Я вышиб дверь и, действуя умело, двоих в охапку и на воздух вон. Затем опять, да безрассудство смело щадить себя, какой в том был резон. Тут чувствую, что силы на исходе, а там осталась маленькая дочь. Лежит в дыму, без памяти, в проходе, совсем одна и некому помочь. Вдруг тень в огонь, мельком увидел, сука! Однажды в ад возгласы чертей, затем назад, и не издав ни звука, малютку вытащив, свалилась у дверей. Я лапы суки целовал, рыдая, так голосил и не стыдился слез. Она же, от ожогов умирая, стремилась в царство вечных пёсих грез. Глаза закрылись от ужасной боли, с трудом дыша, ведя со смертью бой. Она, еще держась на силе воли, меня прощала всей своей душой. Мы схоронили суку на рассвете, на перекрестке возле трех берез. Рыдали все, и взрослые, и дети.
и не стыдились вовсе горьких слез. А через день, блуждая возле свалки, заметил я трех маленьких щенят. Они так были неуклюже жалки и на меня смотрели в аккурат. Я подошел. Глаза, глаза большие! Доверчиво смотрели на меня. Не стразы, настоящие, живые. В них было столько жизни и огня. Я всех их взял и всех назвал спасибо, чтобы внутри заполнить пустоту и не забыть мне больше когда-либо собачью неземную.